Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо, тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. насколько комфортно человеку жить в его возрасте, насколько полно человек ощущает себя целостной личностью и насколько человек готов взрослеть. Кате исполняется 30 лет. Сегодня Катя прощается с мини-юбками, тусовками до утра и отправляется в мир, где круги под глазами будут больше, чем глаза. В мир, где СМС приходят только днем. В мир, где слово «гламурный» заменит слово «ортопедический». Наше фізичне життя в традиційному розумінні починається з тієї самої миті, коли ми народжуємося на світ. Перші слова, що ми чуємо, але не пам'ятаємо, це слова, сказані матері: у вас чудова дівчинка, чи у вас хлопчик, справжній богатир. Пройшовши складний шлях фізичного народження, ми нарешті приходимо в цей світ. Який він для нас і як він нас зустрічає? Це все з'ясується потім. Поки що це наш найперший день народження. В нашій культурі прийнято святкувати народження малюка. Урочисто забирати маму та малюка з пологового будинку, родиною обирати ім'я новій людині. Звісно, чи вважати день народження святом, вирішує кожна родина, і дитина сприймає рішення батьків як норму. Більшість родин в Україні святкують кожного року день народження дитини. І торт зі свічками, подарунки та хоровод короваю дитсадку. Однак є ще й інші варіанти за релігійними переконаннями точки зору, ніби щоб не розбещувати маля. Деякі сім'ї ігнорують свято народження або, навпаки, культивують його, відмічаючи не тільки щороку, але й кожного місяця. В дорослому житті свято народження набуває сакрального змісту як межа минулого та нового року життя, як точка аналізу та планування, щось на зразок новорічного рубіжу. Відношення до святкування теж набуває нових сторін. Чимало дорослих людей в нашій культурі не полюбляють свій день народження або відносяться до нього як до звичайного дня життя. Чимало жінок з часом звикають не концентруватися на дні народження, щоб не рахувати свої роки або відмічають чергові. 18. чоловіки ж навпаки більш спокійні у відношенні святкової дати, бо чоловіче правило себе на оборону бісу суребро ніхто не відміняв. Я хочу виглядати молодше, Я хочу щось небудь современне і модне. Чи ніяких проблем із віком. Врешті святкувати чи ні, вибір кожної дорослої людини. А що каже з цього приводу психологія? Що у мене з глазами? Що за світ? А это що? Цвіти. А я і раніше їх виділа, но як то так, в тумані. А нині ясно так, як хороши. Нам больше их не видеть. А скажи, что там за звуки? Чепуха, листва. С ума сойти. Листва так музыкально. Осыплются, и мы умрем. Печально. Я даже плачу. Но не от того, что так смешно бессмертие решилось, а от того, что в этот мир влюбилась так поздно поздно, только и всего. Что такое день рождения для людини? Взагалі, что это за дата такая? И как наша психика воспринимает эту дату, как-то особо? Каждый человек к отмечанию своего дня рождения относится по-разному. То есть в разных народах есть разные традиции, в разных семьях разные традиции. Кто-то отмечает день рождения очень помпезно и долго, например, там три дня или целую неделю. Кто-то не обращает на это внимания. И здесь имеет место быть какой-то личный выбор человека. Вот хочу отмечаю, хочу не отмечаю. И я думаю, что правильно допускать самые разные способы отношения к личному дню рождения. У человека могут быть с этим связаны какие-то свои личные особенности, кому-то это приятно вспоминать, кому-то нет. Поэтому в каждой индивидуальной ситуации нужно подходить по-разному. Если человек не хочет отмечать день рождения, он его не отмечает. Если он считает, что в этом есть драйв, наслаждение, море эмоций, конечно, можно отмечать день рождения и целую неделю. Это здорово, потому что человек получает массу положительных эмоций, впечатлений, подарков, есть что вспомнить до следующего дня рождения. Сколько мов ты знаешь, сколько раз ты человек, так можно сказать и про знания самых разных культур. С часом Мила замислилася о відношення у разных культурах до дня рождения. Изучая проблемы политики, также я интересуюсь проблемами философии, ну а также непосредственно культурой. Один из главных аспектов – это день рождения, отношение к нашей жизни, насколько комфортно человеку жить в его возрасте, насколько полно человек ощущает себя целостной личностью и насколько человек готов взрослеть. В ряде стран существует традиция отмечать день рождения, но ну, до определенного момента. Ну, как традиционно уже для наших украинских девушек до 25 мы празднуем все так, как и есть, но после 25 нам снова 25. В Японии же, например, чтут старость, то есть мудрость и зрелость. Зрелость духовная человека и зрелость та, которая приходит к нам с возрастом, это два разных понятия. В частности, в буддийской философии очень часто люди обращают внимание на царевича Гаутаму, то бишь человека, который стал Буддой, просветленным. Однажды гулял по парку, и он увидел пролом в стене. И он выглянул в этот пролом и видел старика, который идет в рубище с палочкой, с горбленной, старой. У царевича произошел шок. Неужели есть и такие люди? И тогда он всю свою дорогую одежду отдал этому нищему старику. Облачившись в одежду старого нищего коллеги, он пошел за пределы дворца. Как говорят на Востоке, девушка, когда она совсем юная, она как бутон розы. Далее роза постепенно расцветает и радует всех своим ароматом. Но когда роза уже отцветает и превращается в шиповник, она э, дарит всем здоровье, мудрость и делится целебными свойствами. Поэтому я считаю, что любая женщина должна наслаждаться каждым днем своей жизни в том возрасте, который ей дан. Слушай. человек до 25-30 лет имеет то лицо, с которым он родился, а после этого времени он имеет то лицо, которое он заслужил. Поэтому чем больше вы будете делать добра, чем больше вы будете открытым человеком, чем больше вы будете проявлять терпеливость в отношении с теми людьми, которые пытаются вас вывести из равновесия душевного, тем больше будет позитива, и вы будете светиться изнутри. И даже несмотря на множество морщин, которые в более почти на возрасте украсят ваше лицо, вы будете приятным человеком, и к вам захочется тянуться. І ваші морщинки будуть словно лучше сонця, обрамлять ваше лицо. І тому я хочу всім пожелати будьте світом, і світ озарить все округ вас. А наша героїня Ніла розмірковує про день народження, так що це таке в житті людини в різних культурах. І ми можемо сказати, що навіть в межах одного культурного шару так ми бачимо е, е, різні варіанти відношення до цієї дати. Так? Есть культуры, которые день рождения отмечают не с момента дня рождения, а ведут, что называется, летоотчисление или возраст человека с момента зачатия. То есть это вот такой интересный момент, это скорее свойственно восточным культурам. И вот получается, что у них все люди на год старше, допустим, чем европейцы. И для них именно важна эта дата, они вот обкладывают нечто большее. С этим связано много церемоний, которые человек несет. ну вот до кінця своїх днів. Тож, от це вот саме пам'ятне пам'ятне событие день зачаття. Давайте проаналізуємо, чому такі різні відношення до дня народження. Це перш за все проблема віку, так що у нас не всі позитивно ставляться до вікових змін і до віпо взагалі, так. Це, мабуть, якісь незадоволення своїм життям. У різних людей різне ставлення до свого віку, ну і, відповідно, до дня народження. Хтось просто скрыває свій вік. Кто-то говорит, что ему гораздо меньше лет, чем на самом деле, кто-то рассказывает, что ему наоборот больше. И здесь есть, знаете, такой некий шарм. То есть если человек как-то играется с этим понятием или держит в тайне свой возраст, или уменьшает, или преувеличивает, то есть это один из способ такой самореализации. То есть человек привлекает к себе внимание. И ну, вот не скажу, сколько мне лет, некая интрига. Как правило, к этой интриге свойственно прибегать женщинам. И такой интересный шарм вокруг женщины создается. Женщина, у которой нет возраста. И она не говорит, сколько ей лет. Я бы сказала, что, скорее всего, скрывая возраст, человек скрывает еще нечто может быть, он чего-то не реализовал в своей жизни. У него есть еще планы, он считает, что вот в его возрасте нужно было реализовать нечто большее. И здесь скрывается возраст и сеется интрига. Мне немножко меньше, чем на самом деле. Но я думаю, что здесь нужно больше просто принимать себя. А то, что у человека есть способ привлекать так к себе внимание, ну что ж, это имеет место быть. Кто-то красит глаза, кто-то одевает какую-то модную одежду кто-то создает интригу вокруг своего возраста. Преувеличивать возраст – это скорее епархия мужчин. Им хочется выглядеть более респектабельными, более мужественными, более зрелыми. И часто это случается в отношениях, когда молодой мужчина хочет построить отношения с женщиной постарше, он приписывает себе там на несколько лет больше для того, чтобы вот, войти в контакт и построить отношения. То есть мужчины хочуть бути всегда старше своїх лісом, ну, але жінки молоді. Істерний життєвий процес. Такі поняття, як среднего середнього віку. Давайте скажемо, чи до всіх вона взагалі приходить, так і коли ку... вона приходить для кожного. І криза середнього віку для чоловіків це перш за все вона пов'язана з кар'єрою, так самореалізацією, реалізацією, скоріш за все. А для жінок це і ці мене цінності. Где такая тенденция? Кризис средних лет это такое понятие ну вот, растяжимое. У всех он приходит абсолютно на разный возраст. У кого-то в 25, у кого-то в 30, у кого-то в 33, у кого-то в 35, и в 40, и в 45, и в 50. Это вопрос исключительно индивидуальный. И здесь связь есть как с внутренними особенностями человека, вплоть до того, что имеет место быть биохимия тела. То есть гормональный фон, он есть, и никуда от этого не деться. Есть еще другой параметр, по которому человек меняется. Это действительно реализовал он себя в жизни или нет к какому-то возрасту. Нашел он себя или нет. Реализована мечта и действительно ли человек занимается тем, что ему нужно. Как правило, Кризис среднего возраста возникает там, где нет удовлетворенности, то ли в семейной жизни, то ли человек не реализовал, не реализовал себя на поприще работы в социальной сфере, в творчестве. И тогда кто-то меняет свою работу, кто-то меняет семью, кто-то просто меняет отношение к тому, что есть. Как правило, если что-то человек изменил внутри, изменил отношения, что-то поменялось в семье, человек стал мудрее, научился владеть собой, научился относиться к ситуации иначе. И как-то кризис среднего возраста мягче проходит. Или к работе человек иначе начал относиться, научился получать удовольствие от того, что есть, присутствовать в моменте. И тоже кризис среднего возраста проходит у него совсем иначе.